В одном маленьком городе жил котенок Коржик, его братик Компот и их сестренка Карамелька. А еще много других веселых котят. Коржик, Карамелька и Компот. 3 кота. 2 кота. И 1 кошечка. Мяу. Ремонт. Как-то раз мама с папой принесли рулоны обоев и ведра с краской. Мама, папа, а зачем вам все эти вещи? Мы с папой решили сделать ремонт на чердаке, чтобы там стало красиво и уютно. На чердаке у нас появится новая большая комната? Здорово! Миу, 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 миу. Там можно будет устраивать турнир по шахматам. Или танцы. И можно будет играть в разные игры. Побежали посмотрим, как там новая комната. О, тут все по-прежнему. Коржик, мы же только начали. Сперва надо все продумать и подготовить. Предлагаю сразу принести из подвала все необходимое, чтобы не спускаться туда каждый раз. Отличная идея, Котя. Котятки, будете спускаться осторожнее на ступеньках. Не скоро у нас будет новая комната. А давайте поможем маме с папой и поклеим обои. Они вернутся, а мы уже все сделали. Давайте, это не так уж сложно. Ой! Ну ты даешь. Давай помогу выбраться. Отлично, он больше не скручивается. Можно его клеить на стену. Ой, я тут разбрызгал немного клея, и, видимо, обои прилипли. Сейчас я это приклею. Ой. С этими клейкими штуками одни проблемы. Ой. Давайте тогда просто покрасим стены. Давайте, с этим мы точно справимся. Я! Ой! Ой! Что здесь произошло? Мама, папа, простите. Мы просто хотели поскорее закончить ремонт. Потому что решили вам помочь. И кажется, у нас не получилось. Спасибо за помощь, котятки. Но ремонт только кажется простым делом. А на самом деле это не просто даже для взрослого. Уж мы-то с мамой знаем. Не первый раз делаем ремонт. Я знаю, что надо делать. Вы будете учить нас делать ремонт. А мы будем вам помогать. Хорошо, Карамелька. Но для начала вам самим нужен ремонт. Ну-ка, бегом все в ванную. После ванной котята вместе с родителями принялись за дело. Готово. А я думал, мы будем делать этот ремонт целую вечность. Спасибо нашим ученикам. Благодаря вашей помощи у нас все получилось быстрее. Здорово! Миу, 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 миу. Но мне все кажется, что чего-то не хватает. Чего, кисуля? Ой. Папа испачкал обои. Ну вот. Вот чего тут не хватает. Узора из кошачьих лапок. Вот так котята помогли родителям с ремонтом и превратили чердак в уютную комнату для всей семьи. 3 кота, 3 хвоста, 3 хвоста, 3 кота, 3 кота, 3 хвоста.